Александр Сергеевич Пушкин. К. Н. Г. Ломоносову. 1814 год. Читает Лев Литвинов. И ты, любезный друг, оставил надежную пристань тишины. Челнок свой весело направил во влаге бурной глубины. Судьба на руль уже склонилась, спокойно светят небеса. Ладья крылатая опустилась, расправит счастье паруса. Дай Бог, чтоб грозной непогоды вблизи ты ужас не видал, чтоб бурный вихрь не вздувал пред челноком шумящие воды. Дай Бог под вечер к берегам тебе пристать благополучно и отдохнуть спокойно там, с любовью, дружбой неразлучно. Нет, ты не можешь их забыть, но что? Не скоро, может быть, увижусь я, мой друг, с тобою, укромной хаты в тишине, за чашей пунша круговою, подчас воспомнишь обо мне. Когда ж пойду на новоселье? Заснуть ведь общий всем удел. Скажи, дай Бог ему веселье, он в жизни хоть любить умел.